Мы приветствуем вас, любовь Иисуса Христа. Мы приветствуем вас в седьмой канал и в нашей христианской передаче. И сегодня мы хотели начать, как обычно, с Богом. Сегодня у нас будет не традиционная, не обычная передача, будет захватывающая, интересная передача. Мы просим вас не переключать ваш телевизор, если вы обычно это делаете, и не выключить также ваш телевизор. Потому что мы верим, что сегодня вы можете просто слушать голос Божий через эту передачу. Мы будем молиться, чтобы Господь сам проговорил нам сегодня во имя Иисуса. Отец, во имя Иисуса мы просим, чтобы Твоя благословение была над этой передачей. Я молюсь, Господь, чтобы Ты проговорил нашим телезрителям, и чтобы Ты открыл Священное Писание нам сегодня. И чтобы свидетельство нашего брата сегодня служило многим на пользу. Именем Иисуса Христа я молюсь. Аминь. Слава Богу. Здесь сегодня у нас в гости пастор церкви в Киеве, Филадельфии, пастор церкви в Филадельфии в Киеве, Геннадий Макарович. Я не знаю вашу фамилию. Валуев. Вот. И я бы хотел, чтобы вы представили себя. Я знаю, что вы были военным человеком, и вы были офицером, и теперь вы пастор. Я бы, если можно, вы могли бы хотя бы просто рассказать нашим телезрителям, как вы жили до этого. Офицер-пастор. Это что-то необычное. Мы были первые в Киеве. Поэтому представьте, пожалуйста. Я благодарю Господа, что могу сегодня обращаться ко многим своим друзьям, ко многим своим знакомым, ко многим своим начальникам, подчиненным, которыми я по долгу своей службы сотрудничал, работал, дружил. И сегодня каждый из вас для меня очень дорог. Я люблю вас. И я вам скажу, что эту любовь дал мне Господь Иисус. Я не был таким раньше. А сегодня я говорю вам, что я люблю вас. Что я люблю вас. Да, я был военным человеком, профессиональным военным. Так сложилась моя судьба, что я одел солдатскую форму, затем офицерскую. И так в 1989 году возвратился в Киев, и, будучи военным офицером в звании полковника, я принял Иисуса Христа, и Он изменил мою жизнь. Он сделал меня другим человеком. Будучи офицером или после отставки? Будучи офицером, я раскаялся и пришел к Господу. Да. И я благодарю Господа, что я в последние годы служил в Киеве, и многие люди, с кем я сотрудничал, работал, и мои начальники, они знали о том, что я христианин, и что я исповедую Иисуса своим Господом. И они слушали внимательно. Это еще в 89-м году? В 89-м году, да. Но не было еще такой свободы. Как они реагировали? Они реагировали нормально. Они реагировали нормально, и они почему-то принимали это как шутка. Многие думали, наверное, что я сошел с ума. Серьезно? Может быть. Я так думаю, потому что когда они на меня смотрели и слушали, у них всегда была такая снисходительная улыбка на лице. Но я видел, как они преображались от того, о чем я им говорил. И как многие люди, с которыми я трудился, они делали добрые дела. Я вспоминаю с удовольствием своего начальника, генерал-лейтенанта Курдакова, Геннадия Георгиевича, моего тезку. Любимый мой начальник. Из всех начальников это самый любимый. Он последний был моим начальником. Я вспоминаю Александра Ильича Пашаталова, начальника политического дела, с кем я работал. Я вспоминаю и полковника Процика. Эти люди, они слушали то, о чем я говорю. Они не верили своим ушам. Да. Но сердце их располагалось к тому, что они слышали Слово Божье. Я знаю, что Бог так расположил наши разговоры, наши встречи, что это семя, которое посеяно, оно даст положительные всходы. У вас, конечно, были звания и успехи в армии, когда вы служили там. Какие были у вас, может быть, моменты, такие, которые вы вспоминаете и радуетесь? То есть, может быть, назначения какие-то или должностные какие-то положения? А какие были последние успехи или звания, которые у вас были в армии? Ну, последнее звание было полковник. Полковник, да. А первое звание, которое мне присвоили в армии, когда я был солдатом, это было звание ефрейтор. Это что? Это первое звание, одна такая полосочка, лысочка такая называлась. Вот. И я благодарю Бога, все мои начальники, когда я был солдатом,
все мои начальники, это были очень хорошие люди. Я удивляюсь, когда говорят о начальниках плохо. Я просто удивляюсь. В моей жизни не было плохих начальников, они все были хорошие. Все были хорошие. Со всеми я дружил, со всеми я имел хороший контакт. Да. И я знаю, что те солдаты, те офицеры, с которыми я встречался, служил вместе, некоторые, может быть, обижены моей строгостью. Может быть. Потому что я и принимал в партию, и исключал из партии, Да. и настаивал, и наказывал. Но больше я пред Богом это говорю, и пред людьми. Мне сегодня не стыдно любого человека встретить, с которым я служил, потому что я знаю, что все, что было в наших отношениях, было искренним. Если я ругал, то за дело. Если хвалил, тоже за дело. Много людей, которых я сегодня хотел бы встретить и обнять, и сказать им, что как жизнь мою изменил Христос. Вы говорите, были ли какие-то в моей жизни особые такие моменты и радости, когда я получал там воинское звание, повышение в должности, или какие-то благодарности? Вы знаете, много благодарностей у меня есть. От министра обороны, и от командующего войсками округом, и ценных подарков, и от начальника, от командиров. Вот. Но самое, я думаю, будет сказать правильным, что все это я считал, что я это заработал. Что я трудился день и ночь, я это заработал. Поэтому особой радости у меня не было. Какой-то такой радости, что я говорил. У меня всегда была какая-то вот тяжесть, что я не все сделал, я не все еще исполнил, что я не так живу, что я не так делаю. И последние годы, вот 88-й год, особенно я стал обращаться к Слову Божьему. Я стал читать Слово Божье. Самостоятельно, да? Самостоятельно. И я увидел, насколько оно реально может помогать людям и изменять людей. Даже полковнику, да? Даже полковников. Это интересно. Даже генералов. У меня есть хороший мой начальник, генерал, который раскаялся. Слава Богу. И он принял Христа, принял Иисуса. И я его считаю своим братом во Христе и радуюсь. Для меня самый близкий человек. Вот. И я думаю, что все люди, которые сегодня слушают, вот мои друзья, мои начальники, я знаю, что если они поймут и сегодня откроют свое сердце Иисусу, они будут иметь очень большую радость в жизни. Потому что Слово Божье, которое, когда я стал изучать, оно стало меня менять. Я стал другим человеком. И это замечаю не потому, что мне хочется быть другим. Вообще я очень хочу быть таким, как Иисус. Но я в то же время вижу, что идет такая реальная помощь мне. Если я раньше тоже был хорошим, хотел. Вот моральный кодекс строителя коммунизма. Я его знал, все 14 пунктов, и пытался. Я работал в училище связи, был зампритом факультета. У меня были подчиненные курсанты, я их учил. И я всегда говорил о моральном кодексе строителей коммунизма, как о критерии поступков, поведением, морали человеческой. Вот. А сегодня я говорю, да, там было много положительного, но оно не было главным. Оно было второстепенным. Потому что главное – это Иисус Христос. Его Слово. И когда я принял Христа, я понял реально, что это вот то, о чем я мечтал всю жизнь. Это то, что я искал всю жизнь. Я читал Маркса, я читал Ленина, я учил, заучивал, не того, чтобы цитировать, а чтобы понять. Вот. Но я не нашел такого благословения во всех этих книгах, которые я перечитал, как вот в книге Слове Божьем. И еще хочу сказать, Сандей, я тебе хочу сказать. Знаешь, у Маркса есть такие слова. Идеи тогда приобретают силу, когда они овладевают массами. Так вот, я был истинным марксистом-ленинцем, и я проповедовал идеи марксизма-ленинизма, я внедрял их, но в то же время они не владели мною. В то же время я вижу, они не владели государством и нашим народом. Но вот идея и мысль, и сила, которая в Слове Божьем, которая есть Иисус Христос, вот кто овладел мною. Аминь. Аминь.
Вы сказали, что когда вы служили в армии, когда вы получали все эти звания, даже звание полковника, вы не получили особой радости, потому что вы все считали, что вы заслуживали все это. Можно задать вам такой вопрос тогда? Какой момент самый счастливый или радостный момент в вашей жизни? Покаяние. То есть, некоторые люди не понимают, что такое покаяние. Это когда я сказал: Господь, я грешный, и прости меня за все мои грехи. Да. Потому что все, что я делал в жизни, было неправильным. Я хочу, чтобы я стал поступать так, как хочешь ты. Как ты велишь для того, чтобы иметь радость в тебе. Для того, чтобы ты вошел в мое сердце, потому что ты сразу входишь. И я хочу, чтобы ты меня менял. И с этого момента я действительно радостный. Я до сих пор радостный. То есть, теперь, как Иисус Христос вошел в ваше сердце, Аминь. это радость. Это радость. Но превращалась, то есть больше радости, Больше. чем все радости, которые вы испытывали до этого. Чем все радости, которые были в моей жизни. А как вы можете это доказать другим, что действительно... потому что есть многие люди, которые на самом деле являются честными людьми, порядочными людьми, они ищут какой-то идеал или идеи. Они живут ради какой-то идеи, может быть, той же самой идеи коммунизма или ленинизма. Но они знают, что это не совершенные идеи, как и вы. Но они не могут... Докажи мне, что эта идея, это именно то, что сказал Иисус. Докажи мне, что когда я тут приду к Иисусу, что у меня будет такая же радость, как у тебя. Это очень просто. Это очень просто. Даже не нужно доказывать. Нужно только поверить. Поверить, что Иисус Христос меняет. Что Иисус Христос — это не изображение на рисунках, на календарях, на иконах. А это действительно живой, который изменяет, и который благословляет, и который отвечает на молитву. Я много раз обращаюсь к Христу и получаю ответ. Получаю реальный ответ в помощи, в житейских, обыкновенных бытовых делах. Я обращаюсь и получаю благословение. Я иду к людям и говорю: Господь, если ты хочешь, ты сейчас меня благослови, потому что я об этом тебя прошу. Я получаю благословение. В моей жизни был такой случай. Я летел на совещание в Москву из Магадана. Да. И на высоте 12 тысяч километров я обычно в самолете дремал. А это как-то так не спится мне, не дремится. А лететь нужно в 8 часов с Магадана до Москвы. Совещание было в Москве. Там ожидали нас с приездом. И, как всегда, большие начальники нас ругали за какие-то недоделки, недостатки. Вот. Я не совсем с радостью ехал на эти совещания, но нужно было мне лететь туда, для того, чтобы, и главной целью, которую я поставил, мне нужно, чтобы дали 52 тысячи денег на то, чтобы в отдельные части, которые подчинены были мне, можно было завести почту. Солдаты служили по 1,5 года, и один раз могли за все 1,5 года получить письмо. И я просил у своих начальников, чтобы дали дополнительные деньги на то, чтобы попутными рейсами, вертолетами забрасывать почту. Да. И я в какие двери не стучался, кому я не обращался, не получалось. И вот в этот раз я лечу в самолете, сижу в кресле, и вдруг мне пришло Слово Божье, которое я дома читал, это 15 глава Евангелия от Иоанна. И там начинаются такие слова, что «Я есть истинная виноградная лоза, а Отец мой виноградарь. Всякую ветвь, не приносящую доброго плода, Он отсекает, а всякую приносящую добрый плод очищает, чтобы больше принесла плода». И я вспомнил там такую фразу, что «Вы без меня не можете делать ничего». Я говорю: Господь Иисус, я сейчас лечу туда, в Москву, для того, чтобы убедить своих начальников дать эти деньги. Благослови меня на это. И вы знаете, я помолился и говорю: вот тогда я еще больше буду верить, что Ты Господь. И я прилетел в Москву, пришел в Министерство связи. Кстати, войска эти были Министерство связи, и солдаты были без почты в этом министерстве. Вот некоторые, 10 частей воинских. И я с этим письмом пришел, и начальник, который меня раньше все время говорил: ты надоел нам, ты какой-то такой ненормальный, ты какой-то глупый, ты о солдате беспокоишься, зачем он тебе нужен? Вот. И вдруг он мне говорит, я зашел в прием, он говорит: заходи. Я зашел, ну давай твои бумаги. И подписал.
и написал 52 тысячи за счет эксплуатации. И так появились деньги. И я тогда сказал: Иисус, Ты мой Господь, я всегда буду с Тобой. Что бы мне ни говорили люди, как бы они меня не упрекали, как бы они не позорили меня, как бы они называли меня ненормальным, сумасшедшим, я всегда буду знать, что Ты реальная, реальная жизнь и судьба моя. Вы знаете, были солдаты, которым я говорил, и многим я солдатам говорил. Даже были такие случаи у меня были служебные машины, и я со своими солдатами, прежде чем ехать, я всегда молился. Я говорю: давай помолимся. И мы молились, и Господь благословлял. Вы знаете, аварии не было у этих водителей, и мы всегда нормально все решали, все вопросы. Потому что я знаю, что это больной вопрос для родителей служащих. Потому что до сих пор некоторые родители еще переживают, получают ли их дети почты от них на самом деле. И я думаю, что это действительно большой интерес, что есть здесь офицер, который именно занялся этим, переживал за это дело, чтобы ваши дети, может быть, некоторые из вас даже служили, из тех, которые смотрят на нас в это время, в этом округе. И есть человек, который сидит вместе с нами, который говорит, что это именно по его усилию вы получали почву тогда от ваших близких. Аллилуйя. Господь благословлял. Тогда это после того, как вы пришли к Богу? Нет. Но вы уже читали Евангелие? Я уже читал Евангелие. И это служило, наверное, толчку? Да, это послужило таким серьезным толчком, началом моего поиска и отношения с Иисусом Христом. И как это случилось? Я плакал. Я плакал. Что наконец-то я обнаружил, что есть Господь. Аминь. Что есть Господь живой. Но как вы жили для идей в это время? Я скажу, что в это время я уже не стал жить для идеи, потому что я увидел реально, что больше говорят о заботе о людях, чем делают. Знаете, вот в последнем съезде партийном, не последнем, а предпоследнем, 26-й съезд партии, были такие слова, значит, что там так говорится, что конкретная забота о конкретном человеке, вот начальный и конечный путь политики партии. И я всегда цитировал своим подчиненным эти слова как заботу партии о людях. И в то же время я видел, что это не так. Что это все не ложь, это все неправда. Но я сейчас не хочу сказать, что это виновен кто-то. Я знаю, что виновен в этом прежде всего дьявол, который обольщает людей, обманывает и хочет, чтобы они погибли. И он, где создает эти системы, он создает это отношение между людьми и делает эту ложь. А истина только в Иисусе Христе. Теперь вы пастор. Пастор. Наше время маленькое. Но что бы вы хотели сказать, как, может быть, своим подчиненным, или коллегам, или офицерам, которые служили под вами раньше? So, теперь, как бывший начальник и как пастор сейчас, что бы вы хотели сказать людям, которые действительно ищут что-то в жизни, идеи какой-то? Слава Господу. Это главное, что я всегда хочу сделать, всем сказать. Идите к Иисусу Христу. Не ищите веру, не ищите церковь, ищите Иисуса Христа. И где только идет речь об Иисусе Христе, где только идет призыв прийти к Иисусу Христу, не задумывайтесь, идите к Христу. Пусть Он войдет в ваше сердце. Вам только нужно поверить, что Он на землю пришел для того, чтобы умереть за вас, за меня, для того, чтобы взять мои и ваши грехи и пригвоздить их ко Христу. Он это сделал, потому что любит Господь нас с вами, Его творение. Самое мудрое творение. И я прошу всех людей, которые слышат сегодня нас, и которые рассуждают о том, о чем я говорю, вы не смотрите на людей, ни на кого. Вы читайте Слово Божье, вы идите ко Христу, и вы будете иметь радость. Настоящую радость. Радость, которая даст вам крылья и даст вам силы преодолевать всякие препятствия в вашей жизни. И вы будете видеть на все, смотреть, вернее, на все совсем другими глазами.
Вы пастор церкви Филадельфии. Вы не пускаете, где ваша церковь, когда вы собираетесь? Мы собираемся в гостинице «Дружба» в четверг в 19 часов, в воскресенье в 11 часов и в 19 часов вечера. Гостиница «Дружба» – это возле станции метро Либецкая. Пожалуйста, приходите к нам на богослужение. Кроме этого, я пастор церкви в селе Рогозов. Да. Церковь называется «Вифания». Мы приглашаем вас туда на богослужение, если кто сейчас слушает нас из рогозовцев. И мы объявляем, что с 8 числа по 14 мы будем в этом селе с нашими братьями и сестрами церкви Филадельфия внести евангелизационное служение, приглашать на просмотр кинофильмов «Иисус» и раздавать духовную литературу и молиться за вас. Господь все делает. Он меняет человека, исцеляет человека, вдохновляет человека и спасает человека. Слава Богу. Слава Богу. Вы счастливы вашим теперешним положением и деятельностью? Нет слов, чтобы все это выразить. Аллилуйя. Нет слов, чтобы все это сказать. И моя семья, кстати, вся верующая. Да. И дети мои верующие, и зятя мои верующие. И я благодарю Бога, что все у нас сегодня в единстве и любви в Иисусе Христе. Слава Богу. Слава Я Богу. уверен, что вам понравилась наша встреча с Геннадием Макаровичем. И я был вдохновлен этой передачей и его интервью. И мы благословляем вас. И до следующей встречи. До свидания. До свидания. До свидания. Слава Иисусу! Слава Иисусу! Аллилуйя. Я приветствую вас именем нашего Господа Иисуса Христа. И я бы не хотел, чтобы вы делали, как многие делают, а потом приходят ко мне и говорят, мы сожалеем о том, что мы выключали в телевизор, когда вы проповедовали раньше. И теперь они приходят к нам и в церковь, они слушают проповедь, и они только жалеют об одном, они жалеют о том, что они так поздно пришли в церковь и к Богу. Это христианская передача, и мы рады вас приветствовать, и мы рады, что вы выпустили, вы дали нам возможность войти в ваш дом. Поэтому давайте просто помолимся, чтобы Господь сам проговорил нам сегодня. Отец, во имя Иисуса, я благодарю Тебя, что Ты здесь. Я благодарю Тебя, что Ты живой Бог. И я молюсь, чтобы Ты показал себя народу и всем нашим телезрителям, что Ты на самом деле живой Бог. Через сегодняшнее учение во имя Иисуса. Открой нам Писание, Господь. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. Слава Богу, что у нас есть Библия сегодня. Слава Богу, что у нас может быть возможность слышать у Бога. Дело в том, что Бог все еще говорит народу сегодня. И у Бога все еще есть желание проговорить всякому желающему слышать сегодня. Именно поэтому Библия говорит, что кто имеет уши, пусть услышит то, что Дух говорит церквям. То есть Бог всегда говорит нам и предлагает нам, принять ли нам то, что Он нам предлагает, или отвергать. Поэтому, когда мы говорим Слово Божие, Бог не приходит и насильно не берет человека, говорит, что ты должен верить в меня, ты должен быть священником, ты должен быть верующим. Нет. Он не такой Бог. Дело в том, что любовь на самом деле не привязывает.
i takim же образом Бог не навязывает себя на человека. Любовь, настоящая любовь не навязывает себя. И Бог не навязывает на свою истину. Бог не говорит, что вы обязательно должны верить в Него или принять Его слово. Бог всегда говорит, кто имеет уши, да слышит то, что Бог говорит народу в это время и в этом поколении. И в это поколение, я хочу вам сказать, дорогие друзья, что у Бога есть что сказать нам. Я благодарю Бога, что это так чудесно, что сегодня Бог все еще говорит нам, и те, которые имеют уши, то есть духовные уши открытыми, они слушают от Бога сегодня. И сегодня я бы хотел, чтобы мы слышали то, что Господь хочет, чтобы мы знали через Его Слово. Давайте откроем, если у вас есть Библия с собой, книгу Амоса. Есть такая книга, это пророк Амос, его книга Амоса. Откройте, пожалуйста, 8 глава, 11 стих. Амос, 8 глава, 11 стих. Давайте прочтем то, что Бог здесь очень нам говорит сегодня. Бог здесь говорит: вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод. Не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. Я прочту еще раз это место Писания. Вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод. Не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. Бог говорит, что наступают дни. Я благодарю Бога, что здесь написано вот, значит, послушайте, посмотрите, и сейчас, в это время, наступают дни, когда я, Бог, пошлю голод на землю. Я благодарю Бога, что не человек это пошлет, не человек это сделает, не я сделаю это, не какой-то священник или религиозный деятель. Это то, что Бог хочет делать. Бог хочет поместить в сердце людей желание познать Его. То есть у нас просто нету выбора, мы не можем спрятаться от Бога. Конечно, у нас есть выбор в том, что мы примем ли мы этот голод или нет. Это ваш выбор. Когда вы голодны, кушать ли вам или не кушать. То есть Бог будет прилагать вам голод, но это уже будет ваш выбор откликнуться на этот голод или отвернуться от этого голода. Но в настоящее время Бог говорит, наступали этот день, когда Он посылает голод на всех людей, живущих на свете. Дело в том, что Бог давно и долгое время молчал. Бог долгое время просто поставил нас, чтобы мы делали свои вещи, как мы хотели. Но теперь сострадание Божие, милосердие Божие настолько велика и настолько широка к нам всем, что Господь хочет, чтобы мы как можно скорее познали эту истину, чтобы мы как можно быстрее познали Его любовь. Именно поэтому Он говорит, я пошлю голод, слышание Слова Божьего на землю. Он сказал, не голод хлеба. Слава Богу, что у нас есть хлеб, который мы можем кушать сейчас, и шоны, и белые. Но Он говорит, не голод хлеба Он пошлет, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. Очень часто люди говорят, что когда есть какая-то катастрофа или какие-то бедствия, или засуха, или такие вещи, или землетрясения, люди часто говорят, что это Бог. Но Бог не заинтересован, чтобы
paslat nam golod na chleba. Ili golod, ili żaść wady. Bóg nie zainteresował w tym, żeby musić nas здесь na земле. Bóg nie zainteresował, żeby paslat nam stradanie ili muszenie. Nie. Единственное то, что Бог хочет, Он хочет облегчить наши с вами жизни. Он говорит, я пошлю голод. Да, Бог посылает голод, но Бог не посылает голод, чтобы люди умирали, как в Эфиопии или как в Руанде от каких-то наводнений или каких-то катастроф природных. Бог это не делает. Это, конечно, нам всем известно, что это из-за неуважения к экологии. Много из этих вещей происходит. Но поэтому многие, даже религиозные люди, которые часто говорят, что это, наверное, Бог наказывает. Чернобыль, это, наверное, наказание Бога. Нет, зачем Бог послать Чернобыль? Катастрофа Чернобыльской атомной реакции, чтобы люди, чтобы дети умерли, чтобы взрослые погибли, и чтобы женщины погибали и умерли. Зачем? Что Бог получает от этого? Это не выгодно ни человеку, ни Богу. Это не полезно ни человеку, ни Богу также. То есть Бог не заинтересован, чтобы такие катастрофы произошли. Даже на земле, даже среди неверующих, даже когда мы непослушны Ему. И когда часто люди говорят, что это наказание Божье на Украину, я не хочу это слушать, я даже не хочу это принять, потому что Бог говорит, что Он этим не занимается. У него более интересные занятия. Он слишком занят, чтобы дать своим людям добро, чтобы изменить их жизнь, чтобы обеспечить им хорошую жизнь, и чтобы спасать их души, чем того, чтобы послать им смерть, неожиданную смерть. В том, чтобы тот факт, чтобы убивать матери, чтобы остались детей без матери, или убивать отцов, чтобы не было потом детей, чтобы не было потом у детей отцов. Нет, Бог не занимается такими делами, и я уверен, что это всего лишь дьявольский поступок. Только дьявол может делать такие поступки. Это дьявол посылает наводнение, это дьявол посылает катастрофы, это дьявол посылает всякие реакции, может быть, атомные, даже включая чернобыльские атомные реакции. Это не Бог, это делал, это дьявол. Да, может быть, это случилось, потому что люди тогда не знали Бога, потому что люди были под контролем дьявола, именно поэтому дьявол, наверное, их и наказали или использовали это, чтобы принести беду в страну, но это не Бог, это делал. И вы скажете, а тогда что смотрел Бог? Бог смотрел на нас. Он ждал нас с вами, чтобы мы повернули лицо к Нему. Бог не обязан заплатить за то, что Он не заказал. Бог не обязан беспокоиться или переживать за людей, которые не отдали свою жизнь Ему, которые бунтующие. Бог дает свои обещания прежде своих детей. А дети Бога – это люди, которые уже сознательно приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, которые уже верят в Господа. И не только верят так абстрактно в душе, и говорят, что им никогда читают Библию, никогда молятся каждый день, и которые говорят, что только пару раз в год они это ходят в церковь. Это не дело. Его дети – это те, которые приняли Его и служат Ему, которые повинованы Ему. Люди, которые слушают Его голос и руководятся Его словом. Это именно прежде всего от них Бог обязан заботиться. Но, конечно, помимо этого, Бог дает очень много благ всем людям и плохим, хорошим. Допустим, дождя.
допустим, солнце, допустим, здоровье. И это потому что милость Божья огромная и велика. Поэтому мы не правы упрекнуть Бога в эти катастрофические явления, которые мы видим в обществе или в природе. Бог говорит, Он посылает, конечно, голод, но голод, который Он посылает в этот день, это не голод хлеба, это не жажда воды, но это голод послушания Слова Божьего. И тут я бы хотел остановить на такой вопрос, но немало обсуждаемый в обществе здесь, что почему так у нас много миссионеров, приезжающих сюда, почему слишком много этих проповедников, что, может быть, они на самом деле что-то получают от этого, может быть, они на самом деле имеют какие-то выгоды, или может быть, это новое пространство действия капитализма. Или, может быть, это какой-то капиталистический нажим какой-то, чтобы просто заработать или порабощать людей, какой-то неоколониализм. Нет, я бы просто хотел вам сказать, что это не случайно, эти все миссионеры, проповедники приезжают сюда. И это не потому, что у них ничем заняться там у себя дома. Или это не потому, что у них нет никому там проповедовать Евангелие. А потому что по всей стране мира, по всем нациям, Бог делает в последнее время, в которое мы живем, что-то новое. Бог что-то делает особенное в это время, в которое мы живем. Во-первых, Он посылает свою жажду всем людям. Он посылает жажду свою на землю. И поэтому ему необходимо людей, которые будут нести это его слово. Чтобы когда жажда возникает в вашей душе, в вашем сердце, чтобы вы могли питать эту жажду, чтобы вы могли кормить себя Словом Божьим. Потому что Он говорит, я пошлю жажду на землю, и не жажду хлеба, и не жажду воды, не голод хлеба, а жажду слышания Слова Божьего. И когда Господь посылает эту жажду, Он не такой Бог, вы знаете, Бог не такой жестокий, чтобы послал жажду и не послал также средства удовлетворения этой жажды. Бог никогда не скажет вам, чтобы вы делали вещи, которые вы не в состоянии делать. Бог никогда не поставит вам в безвыходном положении. Бог никогда не поставит жажду в вашей душе, если Он на самом деле не даст источник погашения этой жажды или этот голод. Именно поэтому Бог выбирает людей, которые верны Ему во многих странах мира и присылает их в многих точках мира. И на Украину, и в Африку, и в Америку, и в Англию. И Бог просто посылает людей, которые служат Ему и которые носят Его слова, чтобы кормить тем народам, которые действительно послушны жажду Господню. И поэтому мы видим так много проповедников. Именно поэтому мы видим так много миссионеров. И это не потому, что у них нет свой бизнеса или свои дела. У многих из них были очень много процветаемые бизнеса, чтобы они приехали, до того, как они приехали сюда. И я даже больше вам скажу, у многих миссионеров или проповедников, они продавали свои имения, продавали свои дома, свои машины, чтобы сюда приехать и проповедовать Евангелие. Потому что они хотят, чтобы Бог улучшит жизнь людей, чтобы Бог изменит жизнь людей так, как Он изменит их жизнь. Они хотят быть благодарны Богу, и они хотят быть послушны Господу, который спас их. Поэтому это не то, что люди часто говорят, это, к сожалению, не так, что многие приехали сюда на Украину проповедовать, то есть видя проповедников, чтобы нажиться. Интересно, да? Американцы приехали на Украину нажиться. Хорошо, слава Богу. И это потому, что они чувствуют призыв Божий на их жизни, и они хотят угодить своему Богу, они преданы Богу, и они преданы народу также украинскому.
И это потому что они знают это Слово Божие, что в это время, в которое мы живем, это время, когда Господь посылает голод на землю. Это время, когда Господь посылает ни голод хлеба, ни жажду воды. Это время, когда Господь посылает жажду слышания слов Господних. И нам всем должна быть предоставлена такая возможность, чтобы слышать эту жажду. Поэтому, если вы слушаете эту проповедь сегодня, я бы хотел пригласить вас на проповедь. Наша церковь на улице Гарматной, 26, Дом культуры Росток. Это церковь Слова Веры. Вы приходите по четвергам, 19 часов или воскресенье. И по воскресеньям вы можете приходить 15 часов. По воскресеньям 15 часов и по четвергам 19 часов. Бог любит вас, и Он хочет угасить эту жажду, которая у вас в душе. Может быть, это происходит в вашем сердце сейчас, в вашей жизни, что вы какой-то неразбериха. Вроде бы все хорошо, но что-то не достает. Это Он. Это тот голод, который Господь посылает каждому человеку. Откликнитесь и начните себя питаться Словом Божьим. Может быть, вы видите, что у вас ничего не получается, что-то нет. Но такого удовлетворения, о котором вы жаждались и надеялись. Это так. Это есть голод, о котором Бог говорит сегодня. Что Он посылает голод на землю, голод слышания слов Господне. Вы должны идти туда, где проповедуется Слово Божие. Это очень полезно для вашей души. И это то, что нам дает шанс продолжать нашу жизнь вместе с Господом за загробной жизнью. Теперь наша передача приходит к концу, мы быстро закончиваем сегодня. И я бы хотел просто, чтобы вы сами помолились у себя дома и просто покаяться в ваших грехах. Вы знаете, конечно, что вы грешник, не надо вам напомнить об этом. Вы просто покаетесь во все эти греха и призывайте, чтобы Господь Иисус вошел в ваше сердце, чтобы Он стал вашим Господом и Спасителем, и чтобы Он начал жить в вашей жизни, и чтобы Он дал вам силу и власть жить над, может быть, какими-то привычками, которые у вас есть, или какими-то проблемами в вашей жизни. И просто дайте Ему вашу жизнь. Пусть Он руководит и вел вас, и вы увидите изменения. Это то, что я делал 8 лет тому назад, после того, как я просмотрел такую же телевизионную программу. И моя жизнь теперь изменилась. И если вы хотите, конечно, подробнее знать об Иисусе, или слышать нашу проповедь, или меня, тогда вы приходите на улицу Гарматная, 26. Это Дом культуры Росток. Мы будем очень рады вас видеть. Да благослови вас Господь. До следующей встречи. До свидания.